Привет, друзья! Зафиксирован первый факт уничтожения украинской РСЗО М142 «Хаймерс» российским FPV-дроном ВТ-40. Видео снято в районе населенного пункта Русиньяр на Донецком направлении. По неизвестной причине украинская РСЗО «Хаймерс» подошла близко к линии фронта, по некоторым данным на расстояние от 10 до 30 километров. Естественно, стрельба РСЗО «Хаймерс» сразу была замечена. Украинскую пусковую установку РСЗО отследили на марше и поразили дроном. РСЗО М142 «Хаймерс» разработана в 1996 году американской компанией Lockheed Martin. Стоимость одной установки около $5 миллионов.